Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. На часах 18:10, и я опять с вами. Что у нас по погоде? Без изменений. Пасмурно, сыро, мрачно. Плюсовая температура, сейчас на моем градуснике +4. То немножко вверх, то немножко вниз. По прогнозу ночью до -1 может опуститься температура, ну а днем будет плюс. Солнышка не хватает, солнышка. Одна женщина написала, что толку от солнышка, если от него все равно сейчас нет тепла. Просто для настроения, когда светит солнце, ну, как по мне, как я себя ощущаю, я рассказываю, у меня больше открываются глаза, у меня проясняется в голове и улучшается настроение. Никто о тепле от солнышка и не говорит. А вот когда мрачная, пасмурная вот такая вот погода, такое и настроение. Что у нас по обстановке? Обстановка, в принципе, такая же, как и вчера, более-менее спокойная. Сегодня даже не помню, слышала бахи, не слышала. По-моему, пару раз очень-очень отдаленно, а так все тихо. Во всяком случае, в нашем районе. Информации по поводу прилетов за сегодняшний день я не видела. Если будет, значит будет, потому как я за весь город знать не могу. Знаю, что в каких-то районах что-то летало, люди слышали, но взрывов никаких не слышала. Так что вот такая тревожная, но более-менее спокойная обстановка. Все в городе продолжает работать, транспорт ездит, и наши люди пытаются жить своей обычной жизнью. Прочла сегодня такую информацию, которая, я думаю, нужна многим жителям нашего города, потому что меня и в личку когда-то спрашивали, есть ли у нас подобное. В общем, у Краматорську відновлюють роботу сервісу інклюзивного таксі. Послугу знову надаватиме громадська організація «Фонд розвитку громади», яка отримала фінансування в межах Національного форуму прав людей з інвалідністю. Ініціатива не є новою, сервіс уже працював з червня 2024 року до жовтня 2025 року. За словами представників організації, за попередні етапи реалізації проєкту вдалося здійснити понад 320 поїздок для більш ніж 450 маломобільних мешканців громади. Нове фінансування дозволить продовжити та розширити роботу сервісу. Метою проєкту є зменшення соціальної ізоляції вразливих груп населення. Інклюзивне таксі забезпечуватиме доїзд до медичних закладів, хабів підтримки, ЦНАПів, банків та інших установ. Під час поїздок пасажирів супроводжуватиме соціальний працівник. Заявки на перевезення приймають у будні дні. Є номер гарячої лінії. І що інтересно, що отриманого фінансування вистачить орієнтировочно на 4 місяці роботи. Эту информацию я, конечно же, перекину в наш телеграм-канал. И кому нужна эта помощь, обращайтесь, записывайтесь. Социальное такси снова в Краматорске. Давно не было ничего сладенького, решила сегодня испечь тортик. И тортик не в обычном его понимании, а это будет совершенно простой, быстрый, очень вкусный тортик, с которым справится любой. Такие рецепты нужны. Не все любят, не все умеют заморачиваться с такими более сложными тортами. В общем, этот рецепт из разряда именно быстро, просто и вкусно. 3 яйца разбила в миску, всыпала щепотку соли, всыпаю сахар. И теперь яйца с сахаром нужно хорошо-хорошо взбить до пышной светлой массы. Вот такая вот
получается масса. Видите, довольно-таки плотная, пышная. Теперь вливаю сюда стакан молока. Добавляю ванилин. У меня именно ванилин, поэтому я добавляю третью часть пакетика. Ванильный сахар пол пакетика. Теперь всыпаю 2 стакана муки. И добавляю чайную ложку разрыхлителя. Венчиком замешиваю тесто. Тесто получается не густым, льющимся с венчика. Вот такое вот. От разрыхлителя уже пузырики пошли. Самое главное не переборщить с мукой. Все ингредиенты, количество ингредиентов, которые я использовала, все напишу в описании под видео. Форму немного смазываю сливочным маслом. И дно, и бока. И дно застилаю пергаментом. Форма у меня размером, то есть диаметром 26 сантиметров. И форма должна быть неразъемная, потому что довольно-таки жидкое тесто. Выливаю тесто в форму. И отправляю выпекаться в разогретую до 180 градусов духовку. Примерно на 35-40 минут. Сколько точно у меня будет печься этот бисквит, скажу чуть позже. Вот такой вот получается бисквит. Смотрите, какой он пышненький, румяный, красивый. Был немного пышнее, чуть-чуть опадает. Совсем чуть-чуть. Проверить можно зубочисткой. Если выходит сухая, уже готов. 35 минут он у меня выпекался. Теперь этот бисквит нужно остудить. Бисквит у меня остывал прямо в форме. Теперь я его перевернула. Делается это совершенно легко. Я провела ножом по краю формы. А здесь пергамент, поэтому все отлично достается. Снимаю пергамент. И теперь сделаю крем. Крем совершенно простой, обычная сметана. Для того, чтобы тортик получился сочный и нежный, его нужно еще пропитать. Пропитываю я обычным молоком, в которое я добавила сахар и перемешала до растворения. И теперь вот так вот буду наливать молочко. И бисквит его впитает. Можно даже прямо с чашки. Для крема к сметане жирностью 15-20% добавила сахар. И теперь нужно все хорошенько перемешать. Вот это и будет крем. Вот так вот выглядит этот тортик. Можно, как я, сделать потеки. А можно делать прямо в форме, в которой он выпекался. Залить сметаной с сахаром. Тогда и бока будут в сметане, и он лучше пропитается. Отправляю в холодильник на пару часов. Прошло 2 часа. Сметанный крем стабилизировался. Сверху я посыпала тортик тертым шоколадом и украсила зернами граната. На самом деле можно украсить как душе угодно. Можно свежими ягодами, фруктами, шоколадными каплями. Можно растопить шоколад, что-то нарисовать сверху. В общем, кому как нравится. Это вариант на быструю руку. Сейчас я тортик разрежу и, конечно же, попробуем. Вот такой вот в разрезе. Разрезается легко. Сметанный крем не слишком прилипает к ножу. Видите, до половины бисквит пропитан молочком. Ну и, конечно же, пробую. Очень мягенько режется. Очень вкусный. Смотрите, какой.
Видно, что бисквит нежный-нежный. Со сметанным кремом. Шикарное сочетание. Бисквит влажный, сочный, тающий во рту, бесподобный. Рекомендую, попробуйте обязательно. Кто-то спрашивал, а как же коробочка? Буся под елочкой теперь сидит. Все то же самое. Только теперь у нее еще появилась елочка. Еще одно место. Днем весь день спит в этой коробочке, ночью спит в большой коробке рядом со мной. И раза два бегает под елку, сядет, поумывается, вокруг нее обойдет, но игрушки не трогает. Сейчас вот, видите, скрутилась, и ей там хорошо. На данный момент, на эту минуту, все вроде бы тихо. Ничего я не слышу, кроме сирены. А сирена гудит. Всем желаю скорейшего наступления мира, всем добра, тепла. Всем крепкого-крепкого здоровья. Берегите себя. Всем до завтра. Пока-пока.